Как воспринимать капитальный ремонт жилого фонда? Что за вопрос, удивятся многие. Конечно, как благо. Как головную боль, возразят иные. Откуда такой пессимизм? Судите сами. Жильцам этих двухэтажных домов по улице Чапаева пришлось в свое время походить по инстанциям, чтобы их жилой фонд, дома номер 2 и 4, включили в программу капитального ремонта. Добились и даже дождались, когда их дома начнут ремонтировать. Но большой радости это не принесло. По графику в этом году капитально отремонтировать должны кровлю. Подрядчик к работе приступил, не поверите, зимой. Старую кровлю сняли в феврале, а вот новую жильцам пришлось ждать аж до лета. Хотя на эту работу отводилось только 70 дней. Обещают нам с апреля месяца закрыть крышу. Дожди льют, людей проливает. Никаких делов нету. А кормят завтраками. Работы, выполняемые, не соответствуют данному проекту. Измененный проект нам не предоставляют. В целом бригада работает нормально. Пока был материал, представитель фонда, она присутствовала, регулярно появлялась. Здесь ничего не скажешь. Но сейчас, не знаем по какой причине, полное отсутствие материала, бригады нет смысла появляться, как по их словам, им и зарплату-то не платят. Надо сказать, съемки на Чапаева 2 и 4 проводились в конце мая, но мы решили не торопиться с выпуском сюжета, мягко говоря, дискредитирующего идею капремонта. Надеялись, как и жильцы, на положительные изменения, и они действительно произошли. Оба дома теперь с новенькой кровлей. 2-3 дня, и теоретически комиссия может принимать работу. Теоретически, потому что останутся недоделки, с которыми собственники жилья мириться не хотят. Карнизы не подшивают, пароизоляция болтается как тряпка. Как они собираются сдавать, я не знаю. Никто подписывать не собирается им. Вот так-то. Хотели как лучше, получается как всегда. Похожая ситуация и по адресу улицы Рокоссовского, 42. Правда, отремонтировать на этом объекте должны не кровлю, а стены, входные группы. Да, ремонт делают. И опять «но». Ни темп работ, ни тем более качество жильцов не устраивают. Угол отремонтированного балкона рабочие же успели испортить. Козырьки над подъездами сняли, когда сделают, неясно, а стены мокнут и вода в подъезд во время дождя попадает. У нас было здесь, я не знаю, как сказать, крыльцо, карниз, все это убрали. Сейчас идут дожди, из подъезда просто невозможно выйти. Мы взрослые, а дети как наши будут выходить? Это хорошо, сейчас вот лето началось. В школу не нужно ходить обязаловки, но, извините, детям тоже нужно гулять. От такого капремонта в некоторых квартирах стало меньше комфорта. Стали вот делать отливы на подоконниках, накуролесили так, что они не подходят от стены до стены, они их обрезали где хотели, и нам ставили. Там потом начинают замазывать герметиком, но герметик, это, извините, лопнет, и что будет дальше? Вода просочится, и у нас будет у всех плесень. Зачем нам это нужно? Тут вот не хватает вот столько до стены, и тут не хватает тоже сколько, ну сантиметров по 3 или 4 вот. И они наляпали вот этой вот какой-то, как пластилин. Вот надо это все убрать. Тут вот и дырка, тут вон тоже обломали все, и ничего не делают. При слове «капремонт» перед глазами возникает похорошевший обновленный объект. Здесь же, как ни убеждай, такого ощущения нет. Стали делать фундаменты. Не утрамбовали как следует. Вот вчера прошел дождь, все это упало туда. Но они уже собираются заливать. Как это можно объяснить? Вот все проваливается туда. И как вот нам сейчас положат отмостку на это? Собственники этого жилого фонда, как и их коллеги по несчастью на Чапаева, не имеют своего счета, но, исправно делая взнос в общий котел, получили возможность капитально отремонтировать свои дома за счет накопленных средств регионального оператора, который и является заказчиком выполняемых работ. Адреса объектов разные, рабочие разные, а результат идентичный. Случайное совпадение или закономерность? Маленькие мелочи, а как портят настроение и осложняют людям жизнь.